Всем привет, ребята! Как у вас дела? Надеюсь, у вас все хорошо в это странное и ужасное время. Сегодня будет обзор на новый альбом In This Moment, который называется Mother. Это уже 7-й студийный альбом. Он был записан под чутким руководством Кевина Чурка. Это крутой звукорежиссер, который работал с такими монстрами, как Five Finger Death Punch, Papa Roach, Ozzy Osbourne и другие. Крис Ховард, основатель и гитарист группы, дает к новому альбому следующие комментарии. Это своего рода продолжение альбома «Ритуал». Mother сочетает в себе разные вещи. Многие фанаты называют Марию матерью. Мать Марии. Также Mother — это мать-земля, создание жизни и так далее. Давайте перейдем непосредственно к трекам. Традиционно альбом In This Moment начинается с эпичного интро. Я обожаю их интро, чтобы вы понимали, и вообще любовь к интро появилась у меня от In This Moment. И как мне кажется, это интро, не знаю, сколько раз я еще скажу слово интро, короче, оно одно из самых лучших, как мне кажется. Очень атмосферное и нагнетающее. Я сразу представляю сериал «Викинги». Во вступлении сирены как будто завывает охотничий рог. Мария уверенно нашептывает слова, которые отсылают нас к одному из треков в этом альбоме, но об этом чуть позже. Интро заканчивается очень бодренько, кажется, как будто начинается пробуждение альбома. Звуки сердцебиения и конечный вдох. Интро не обрывается, а плавно переходит в следующий трек. Первый трек на альбоме называется Fly Like an Eagle, и это кавер на одноименную песню Steve Miller Band. In This Moment начали презентовать его еще в мае 2019 года и выступать с ним на шоу. Как вообще получился этот кавер? Крис Ховард посмотрел сериал «Очень странные дела», написал к нему саунд, доработал его с остальными музыкантами группы, а затем они в шутку поместили на него текст песни Steve Miller Band. Мария Бринк любит эту группу, и они решили, почему бы и да. Вот таким образом родилась интересная версия трека. Здесь опять же такая шаманская атмосфера в начале, и как я прочитала в интервью, ребята вдохновлялись таким стилем, как Synthwave. Я, если честно, в нем не шарю, поэтому комментировать это не буду, оставлю просто это вам. Как по мне, кавер получился действительно очень мощным, атмосферным. Они смогли взять все самое лучшее из оригинала, привнести туда свой звук и выдать вот такую бомбочку. Вокал Маши. Но это же просто божественно. Трек действительно наполнен различными электронными эффектами, но что важно, не перегруженными. Они изредка мелькают и делают общую картину интереснее. Кстати, я поймала флешбеки на их кавер In The Air Tonight. Он также мелодично начинается и под конец взрывается. Сразу после кавера первый выпущенный сингл открывается многослойными вокальными гармониями. Это влияние, как мне кажется, у Маши от Лизы Герард. Потому что она является ее большим поклонником. Здесь это мне напомнило что-то вроде церковного хора. Ты сразу представляешь что-то такое божественное. Об этом треке я подробно рассказывала в своем разборе клипа. Там я затронула и инструментал, и вокал, и лирику, так что останавливаться на нем не буду. Но, чтобы вы понимали, он вышел около 2 месяцев назад и все еще не покидает мой плейлист. Данный трек посвящен дедушке Марии, который заменил ей отца, а также ветеранам США. Он полон благодарности, и это можно услышать по вокальным партиям, по инструменталу и, собственно, по всем другим составляющим песни. In This Moment также выступали с этой песней на своих шоу еще в 2019 году. Я заметила, что в этом альбоме сильно сократилось количество эффектов и фильтров на вокале, что лично меня очень радует. Конечно, также дофига ревера, но от него никогда не бывает плохо. Вообще тяга к огромному количеству эффектов у Маши от Чина Морена из Deftones.
это ее любимый вокалист. Ховард комментирует: «Кевин и я всегда пытаемся заставить ее использовать меньше эффектов, так как ее голос без того прекрасен и в чистом виде звучит намного лучше. И в целом вокальные партии стали намного интереснее и разнообразнее. Маша не боится экспериментировать в куплетах, но при этом не отказываться от своего фирменного работающего напора в припевах. Прекрасный, трогательный, но при этом мощнейший трек. Соло здесь, кстати, не то чтобы какой-то сверх, но душонку трогает и прекрасно подчеркивает настроение трека. И да, здесь есть строчки, которые ранее встречались в Twin Flames из Ритуала. I'm you and you are me. We Will Rock You кавер на знаменитую одноименную песню Queen с участием Лиззи Хелл из Hellstorm и Тейлор Момсон из The Pretty Reckless. Уже второй кавер в альбоме. Если честно, я думала, они создадут такую общую мощную гармонию, и это будет невероятно мощнейшая работа, где все будет переплетаться. Но девочки решили по-другому. Они решили разделить трек на 3 части, каждая отвечает за определенную часть. Они просто решили вот таким образом продемонстрировать свои, наверное, какие-то возможности, данные и просто показать себя. Но трек все равно получился очень мощным. И, кстати, как вы думаете, кто исполнил свою часть лучше? Лично мне кажется, они все прекрасно справились с этой задачей. И да, соло тут исполнила Лиззи, насколько я знаю. Если говорить об инструментале, то он невероятно драйвовый, энергия оригинала была сохранена. В этот раз я не скажу, что кавер лучше оригинала, но девчонки вдохнули в песню новую жизнь. Эта песня посвящена образу матери в целом. Мария сама является матерью, и как она сама утверждает, весь ее мир крутится вокруг сына. Да, у нее есть сын, уже взрослый. Родила она его в 15 лет. Она всегда отдавала дань уважению своим близким и родным и посвящала им определенные треки в альбомах, и этот трек не является исключением. Здесь она поет о том, насколько важна мать в жизни каждого человека. Но опять же, здесь говорится не только о биологической матери, тут выступает этот образ в целом, как мать-земля, как что-то святое, либо же то, что держит нас в этом мире. Я не уверена, из Библии или начальная фраза Mother, forgive us for our sins. For we know not what we do. Но похоже на то. Кстати говоря, Маша любит использовать цитаты из Библии, как, например, в Natural Born Sinner. Начало пробирает реально до мурашек, потому что это хоровое вступление, невероятно мощнейшее, и опять напоминает церковный хор. Кстати говоря, здесь хочется выделить работу Маши с бэк-вокалом. Она прекрасна в этом. У нее с этим никаких проблем. Она знает, где нужно написать определенные вокальные бэки, чтобы это все сочеталось между собой, чтобы выделить какие-то определенные части в песне. Но вот именно в этом треке мне они безумно нравятся. И, в общем, она проделала большую работу, молодец. Инструментал здесь отошел на второй план, да и во всем альбоме он вообще не центр, а лишь дополняющая составляющая. В альбоме нет тяжести или жесткача, в нем есть душа и атмосферность, мрачность, меланхоличность, слепящий свет, невероятная энергетика и драйв. Ховард отмечает, что скрим Маши дается так же легко, как и в начале карьеры. Ну-ну. Но сейчас ее не так волнует скрим, как раньше. Скрим определяет ее, особенно в начале карьеры, но сейчас она хочет кричать строго только когда пытается передать определенные эмоции, которые подходят к песне, объясняет он. Я лучше послушаю, как она поет чистым. Мне нравится тяжелая музыка, но через некоторое время я не могу слушать кучу таких групп, потому что они как будто лают все время. Данный трек о том, что происходит с артистом, когда он подписывает контракт с лейблом. На тебя начинают сильно влиять, навязывают свою точку зрения, пытаются сказать, как нужно поступать, что делать. И в какой-то момент музыканты поддаются этому, теряют свою креативность и просто начинают делать то, что им говорят. Просто подпишите пунктирную линию. Дай мне контроль. Он тихо шепчет. Дай мне контроль. Они проникают в мой разум. Это 3-й сингл. Его также In This Moment презентовали на своих шоу в 2019 году. Правда, они выступили с ним, по-моему, раза 2-3, и все на этом. Трек хороший, меня достаточно впечатлил. Прикольные сэмплы на фоне, простые рифы, ударные, заедающие припев. По атмосферности он выбивается, но при этом привносит разнообразие. Кстати, в куплетах Мария хитро с придыханием напевает, как бы демонстрируя, как и вышестоящие в лейблах пытаются манипулировать.
Сейчас будет странная фраза, но начало мне напомнило звук при УЗИ, вот знаете, первое сердцебиение ребенка. И мне кажется, это не просто так, потому что трек о том, что каждый человек рождается прекрасным. Мы не осознаем свою силу. И зачастую люди просто теряют сами себя, начинают делать какие-то ужасные, страшные вещи, вместо того, чтобы создавать что-то новое, интересное, привносить свет в этот мир. Разве вы не знаете, что мы боги? И святая кровь течет по нашим венам. И разве ты не знаешь, что ты король, воспитанный королевами, рожденный в огне, рожденный в огне? Короче, я когда слушала этот трек, я расплакалась. Вот настолько он задел струнки моей душонки. Просто столько говна в мире, и все от людей. А ведь мы могли бы создать такой прекрасный мир, будь у нас мозги и элементарное уважение к себе и тому, что нас окружает. Инструментально песня отсылает в какие-то ретро-времена, ударный бит 70-х годов глэма и арена-рока, сочетающийся с мелодичной чувствительностью 80-х. Отличный трек, заношу его в плейлист для погрустить и поплакать. А вот и песня, к которой нас отсылает начальное интро альбома. Я уже говорила о том, что Маша является фанатом Лизы Герард, и это очередное подтверждение, потому что есть определенное влияние. Если вы послушаете работу Лизы Герард, вы все поймете. Также мелодия в этом треке напомнила мне работу 1111 из альбома Blood. Тут инструментал более тяжелый, нежели чем в предыдущих треках. Гитары уже намного больше выделяются. Касаемо лирики, мне нравятся, какие сравнения подбирает Маша. Я солнце, в котором ты греешься и питаешься. Я луна, на которую ты воешь. Я кукла Вуду, в которую ты хочешь верить. В этом треке для меня очень выделился звук органа. Они не в первый раз с этим работают, звучит он достаточно мрачно, ужасающе, но в то же самое время прекрасно. Трек на самом деле скорее больше под настроение. Это не то, что я буду постоянно переслушивать, и как-то особо сильно он меня не зацепил. Точный смысл известен только Марии, но, как мне кажется, здесь поется о постоянной тяге человека к вере, к тому, что может его спасти, к чему-то святому и идеальному. Кстати, трек также заканчивается звучанием органа и акустики. Второй вышедший сингл с участием Джоя Котелло «Is Dead». Вокалист Dead в этой песне показал себя совершенно с другой стороны. В своей группе он, как правило, использует больше экстрим-вокал. Здесь же мы видим, как он чистым исполняет достаточно нежные вокальные партии. При первом прослушивании я недооценила песню. Она мне показалась скучной, возможно, в каком-то плане так и есть. Но прекрасное сочетание вокала Марии и Джои делают какое-то волшебство, и хочется слушать снова и снова. Мне кажется, это трек о людях, которые пытаются всю свою грязь и злость вылить на окружающих, тем самым пытаясь как-то самоутвердиться или заглушить свою внутреннюю боль. Мария верит в то, что злость можно превратить в любовь, что все можно простить и отпустить. Вообще, каждый альбом In This Moment — это прямое изображение души Марии. Если в Blur и Black Widow мы видели выплеск накопившейся у Маши злости и боли, то в Ритуале и Mother мы видим ее умиротворение, спокойствие и уверенность. Этот альбом как никогда пропитан ее чувствами и настроением. Маша всегда была и остается сердцем In This Moment, а парни ее дополнением и обрамлением. Мне кажется, благодаря этому группа и достигла определенного успеха. И как же мне нравятся вокальные партии Бекки в этом альбоме. Они просто невероятны. Кстати, в песне присутствует мужской бэк, горловое пение, которое поддерживает вот это шаманское настроение. Еще я тут заметила отсылочку к песне Out of Hell из Black Widow. Не знаю, отсылочка это или нет, может это совпадение, я тут надумала, но кто знает. Традиционно In This Moment заканчивают свой альбом балладой. Эта баллада очень сильно напомнила мне треки Snow Patrol и также их работу Out of Hell из альбома Black Widow. Кавер на песню Mazzy Star. Начинается трек с интро, который отсылает нас к предыдущим песням в альбоме, как бы связывая их воедино. Нежный и чувственный кавер.
Вот поплакать самое оно. Мне кажется, это прекрасное решение заканчивать альбомы вот такими балладами. Мария, в принципе, очень любит сидеть у пианино, наигрывать какие-то простые мелодии и подпевать. И она периодически это и делает на шоу. Лично я после прослушивания почувствовала вот прямо настоящее удовлетворение альбомом. Но прежде чем делать выводы, я хочу привести некоторые комментарии участников команды. Мы группа, которая ориентируется по большей части на сэмплах, точности и жесткой работе над записью альбома для заполучения технически современного звучания, говорит Крис Ховард. Но мы также не отказываемся от живого и мощного звука. Ховард отмечает, что Бринк является фанатом The Cure и Мэрилин Мэнсон, в то время как ему нравится более прямой металл, как трэш и глэм. И теперь, я думаю, вы понимаете, как сформировался звук в In This Moment. Я думаю, поэтому наша группа звучит так, как звучит, говорит он. Вначале это была скорее битва за металл, нежели чем сам металл. Теперь, когда мы добились некоторого успеха и посмотрели, что работает для нас, а что нет, я перестал так беспокоиться о том, какие мы металлисты. Я больше беспокоюсь о том, что будет лучше для самой песни. Ему нравилось создавать Mother, но Ховард говорит, что без испытаний не обошлось. Каждый альбом кажется намного сложнее, чем просто работа в студии, комментирует он. У нас есть идеи о том, чего мы хотим, и мы очень строги к себе. С каждым альбомом становится только хуже, по крайней мере для нас. Это наш 7-й альбом, это 70 с лишним песен, сделанных нами. Существует определенное давление после написания стольких песен, чтобы сделать что-то лучше и по-другому. Ну что ж, теперь, я думаю, можно сделать какие-то выводы и заключения. Лично я влюбилась в этот альбом. Мне кажется, он намного лучше Ритуала, по моему мнению, субъективному. Это какая-то доработанная его версия. In This Moment показали огромный диапазон звуков и стали более зрелыми. Мне нравится, как с каждым новым прослушиванием ты находишь в треках что-то новое, интересное, они цепляют тебя мертвой хваткой. Каждая песня связана между собой, и они создают вместе вот эту вот атмосферность магическую какую-то. В этом альбоме нет такой перчинки, которая была, например, в альбоме Blood или Black Widow. Здесь этого нет. Здесь ты испытываешь какие-то совершенно иные эмоции. Более умиротворенные, спокойные, но при этом не менее мощные и драйвовые. Я сомневаюсь, что трушным металлистам понравится этот альбом, потому что он не про это. Здесь нет рубилова, отвала башки. Здесь больше эмбиента, такой мелодичности. Акцент больше на вокале, а не на инструментах. Лично я в очередной раз для себя поняла, почему эта группа моя любимая. Они делают то, что им нравится и как они хотят это делать, не обращая внимания на какие-то требования и комментарии людей, которые их совершенно не знают. И на этом все. Это все, что я хотела сказать об этом альбоме. Я снова влюбилась в In This Moment. Короче, люблю, обожаю. Возможно, мое мнение было очень таким субъективным, потому что я все-таки являюсь фанатом, но их альбомами просто нужно проникнуться, нужно послушать несколько раз, нужно понять, и если вам в целом не нравится что-то подобное, то, скорее всего, вы здесь не найдете что-то свое. Если вы любите какой-нибудь дэткорчик, блэк метал, там чистый грув и так далее, эта группа не для вас. Напишите внизу в комментариях, что вы думаете по поводу нового альбома. Если вам понравилось это видео, то ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал. Спасибо за просмотр. Пока!